Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. На неделе моды в Милане Этро представил коллекцию «Весна-лето 2025». Именитый итальянский бренд определенно был готов удивлять собравшихся на шоу зрителей. Показы модного дома невозможно спутать ни с какой другой маркой, ведь на подиуме здесь всегда царит особая волшебная атмосфера, на которую в свое время не повлияли даже смена креативного руководства. Напротив, с приходом в компанию на роль ведущего дизайнера Марко де Винченцо в Этро словно вдохнули новую жизнь, дополнив богемный бохо самобытным, ярким, динамичным характером. Известный своей приверженностью этническим мотивам и культурным цитатам, на нынешней презентации бренд словно открыл перед нами двери в удивительное путешествие сквозь пространство и время. Мастерски вбирая в себя наследие разных стран и народов, самобытную красоту национальных нарядов, дом Этро предложил коллекцию, в которой сделал очень удачную попытку исследовать окружающий нас мир, причем путешествуя не столько физически, а именно через одежду, колоритную, яркую, интересную. В качестве декорации к модному шоу и главным источником вдохновения дизайнер выбирает агаву – уникальное растение, которое цветет всего один раз в несколько лет и после, дав семена, погибает, удобряя почву для последующих молодых побегов. Происходит некая условная природная регенерация. Марко де Винченцо этот естественный процесс называет символическим вечным циклом жизни. Что-то подобное, как уверяет дизайнер, происходит в моде, увядание которой неизменно ведет к возрождению, и так до бесконечности. Созданные из бетона и металла огромные агавы расположились на модном шоу вдоль подиума. Теплый мягкий свет в зале, напоминающий закат в пустыне, музыка с этническими мотивами придавали показу особое настроение и добавляли происходящему даже некоторого мистицизма. Здесь каждый элемент в сумме вызывал ощущение единой, глубокой атмосферы путешествия, благодаря которой погружаешься в разнообразные культурные миры. Модели выходили на подиум не просто демонстрировать одежду. Они шли с легкостью и уверенной грацией. Такие вот современные кочевники, точнее кочевницы. В их образах звучала свобода и независимость, а также основная идея философии модного дома Этро. Идея о том, что мода должна быть не просто красивой, она должна жить вместе с тобой, сохраняя идеальный баланс между экзотикой и повседневностью. Мода должна быть частью твоего путешествия по этому миру. Со слов дизайнера, представленная на весну коллекция – это вещи, которые приносят радость. Они впитали в себя культуру и быт разных народов, однако легко впишутся в нашу обычную жизнь, запросто отодвинув на второй план формальные минималистичные луки. Здесь каждый силуэт сопровождают плавные текучие формы, напоминающие ветер, несущий песок пустыни, или свежий морской бриз. Каждый рисунок по ткани, каждая вышивка не просто украшают одежду. Это как фрагменты культурной мозаики, культурного кода. Орнаменты похожи на узоры восточных ковров. Многие детали отсылают к азиатским мотивам. И все это не выглядит вычурно или старомодно. Нет, это современная мода. Та самая высокая мода, которая с уважением относится к своему прошлому и в то же время не отстает от современных тенденций. Из самых важных отмечу возвращение к натуральным материалам, расслабленные силуэты, природную гамму оттенков и сложные принты. Изумрудно-зеленый, оливковый, терракотовый, синий, бордовый, оранжевый, фиолетовый. Дизайнер легко миксует цвета и создает наряды, в которых можно отправиться, к примеру, на вечернюю прогулку вдоль линии пляжа или же не спеша побродить по заманчивым улочкам старого города. Как лучики света пробиваются сквозь густую листву деревьев, так в модных образах вместе с сочными красками соседствуют мягкие пастельные тона – нежный розовый и теплый молочный. Ключевую роль в коллекции Этро без всяких сомнений играют принты. Марко де Винченцо словно объявляет бойкот однотонности и минимализму. В ход идут как традиционные для бренда орнамент пейсли, так и фантазийные флористические мотивы, где каждый узор можно рассматривать часами. Не менее роскошно и красочно смотрится вышивка, но в явных лидерах ажурное кружево, тончайшие фактуры, покрытые пайетками, и так называемая рыбацкая сетка. Отдельной строкой очень хочется отметить трикотажные вещи – вязаные короткие топы и длинные кардиганы, а еще шорты, юбку макси, жакет из денима и, конечно же, джинсы и клеш с низкой посадкой. И как это всегда бывает у Этро, аксессуары стали не просто дополнением модного образа. Они как ценное произведение искусства, изготовленное вручную народными ремесленниками. Особенно удивили украшения в форме русалки и сумка-кисет с бисерной вышивкой и бахромой.
Лично я не люблю в одежде излишней пестроты. И в аксессуарах предпочитаю умеренность. Но в коллекции все так гармонично, характерно, ярко, что очень даже, возможно, придется пересмотреть свой гардероб на весну, чтобы добавить в него несколько вот таких необычных вариантов, как в исполнении Этра. Приятного вам просмотра, мои дорогие зрители! Спасибо большое, друзья, за ваши лайки, комментарии и подписку на мой канал. Красоты, совершенства, нескучного продуктивного дня, позитива, тепла и солнечного всем настроения!